Всем привет! Сегодня хочу поставить эксперимент, проверить вот такую вот баночку фирмы Винс. Это у нас для гидрокомпенсаторов, восстанавливает работу гидрокомпенсаторов. Ну, по идее, как мне обещали, они должны перестать стучать. Проблема это у меня уже давненько. До этого ездил на Massey Shell 1040, и от него почему-то образовалась лаковая пленка на деталях. Когда открываешь маслозаливную горловину, это все было очень хорошо видно. Затем попробовал Total Quartz, честно не понял, разницы особо не заметил. Потом, начитавшись с форумов, решил попробовать Lukoil Lux, самое дешевое масло. И вы знаете, проблема гидрокомпенсаторов стала более остро, потому что стук на холодную был просто неимоверный. На горячую все проходило, мотор просто шептал, а на холодную прям тарабанило активно. Поездив на Лукойле, на следующей замене я поменял масло, залил в Liqui-Moly 1040. Что меня удивило, это после замены сразу то ли воздух попал в гидрокомпенсатор, то ли что, но такой стук на горячую был просто бешеный. Через день-два стук на горячую поутих, но не исчез. И со временем, где-то через неделю-полторы, я заметил, что на горячую мотор работает довольно-таки тихо, а на холодную вот минут 10 до прогрева гидрики стучат, но заметно тише, чем на Лукойле. И вот чисто случайно я наткнулся на эту баночку, которая, как уверяет производитель, должна избавить меня от этой беды, от этой проблемы с гидрокомпенсаторами. Почитал на драйве про это чудо-средство, в принципе есть положительные отзывы, хочу попробовать на себе. Итак, что мы имеем? У нас автомобиль Opel Omega. 2 литра, C20 мотор, 8-клапанный, 4-цилиндровый, рядный. Пробег у нас 429 211 километров на сегодняшний день. Сейчас открою капот, заведу двигатель, чтобы послушать можно было, как тарабанят гидрокомпенсаторы при запуске на холодную. Мотор абсолютно холодный, не заводился. Сейчас послушаем звук. Конечно, в центре города это будет проблематично. Он начинает тарабанить. Исходя из инструкции, надо влить всю баночку в мой двигатель. На 3-6 литров рассчитан данный объем. Но на какой пробег, на какое время мне заливать эту жижу, непонятно. Знакомые подсказали, что где-то за 500-600 километров до замены масла. Но у меня масло, в принципе, новое. Может быть, часов 80 мотор проработал на нем. Это, по сути, не так уж и много. Вот. Будем пробовать. Откатаем штуку, поменяем масло. Мы же люди богатые. Ну, Господи, благослови. Ну, вперед. Запускаем двигатель. И что мы слышим? Чудо не произошло. Шучу. Покатаемся километров 500 и посмотрим, какой будет эффект. Так что экспериментируем над собой. Сбрасываем пробег. Все. Суточный по нулям. 429 211 километров пробег сейчас. Ну а через 500 километров проверим эффект, послушаем, как работают клапана. Изменилось что-то, либо нет. Сейчас мы начинаем с гидрокомпенсаторов, но есть очень интересная затея проверить на себе работу Супротека, Римета и чего-нибудь еще. Посмотрим. Всем удачи и пока. У кого есть опыт применения подобных препаратов, делитесь своим опытом в комментариях. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.